Будильник. Опять не прозвонил. Нолик, идем чинить будильник. Симка, буди Дим Димыча. Часы – это очень непростой механизм. Если они остановились, не стоит их сразу выбрасывать. Возможно, что-то просто мешает их работе. А вот и причина. И часы снова пошли. В этой игре нужно найти в механизмах часов лишние предметы и удалить их. Все понял? Или надо повторить? У тебя все получится. Смелее. И начали! Правильно. Иногда часы перестают работать, и люди начинают их трясти. Наверное, они думают, что Фиксик там просто заснул, и его надо разбудить, чтобы он все починил. Но от встряски становится только хуже. Механизм рассыпается. Вот и сейчас несколько деталей слетели со своих мест. Твоя задача — поставить их обратно, чтобы Фиксик смог завершить ремонт. Отлично! Правильно. Молодец. Правильно. Это сюда не подходит. Молодец. Правильно. Отлично. Правильно. Отлично! Молодец! Правильно! Теперь ты настоящий часовых дел мастер. Тренируйся регулярно. До встречи в следующий раз! Хочешь сыграть еще раз? Или выйти из игры?